Здравствуйте, друзья! В предыдущем видео я показывал свое универсальное питающее устройство, предназначенное для разных электронных компонентов на 12 и на 5 вольт. Также я показал вот этот фонарик. Он еще не доделан, нет корпуса. Но возникло желание рассказать все-таки, что же это такое. Это фонарик, сделанный из автомобильной линзы. Не помню, Mazda это или что-то подобное. И здесь точно в фокусе стоит, опять же, очень мощный автомобильный светодиод. Он стоит на радиаторе. У меня, кстати, даже есть такой же. Можно показать, если я быстро так смогу найти. Чтобы было видно, что он из себя представляет. Вот такой же светодиод. На 3 вольта он примерно рассчитан. Многие скажут, что светодиоды там рассчитываются по току и так далее. Я-то в принципе согласен, но стабилизаторов тока у меня нету, купить их тоже я не знаю где. Поэтому я все делаю по напряжению. Покупаю стабилизатор напряжения в каком-либо радиомагазине и использую его для питания светодиодов. Это тоже автомобильный светодиод с автомобильной фарой. Используется для ходовых огней. Вот он такой довольно-таки маленький светодиодик, но очень мощный. Он примерно на 12 ватт. Но здесь я его подраскачал до 20. То есть здесь где-то примерно 12 вольт и около 2 ампер. Чуть-чуть меньше. Светит эта линза очень здорово. Буквально на километры. В общем, в этом видео мы проведем небольшие такие испытания этого устройства. Ну и немного о конструкции. Взят шнур. Ну, не помню даже с чего. В общем, он подходит в гнездо прикуривателя, которым снабжено мое портативное устройство. Есть кнопка для включения. И есть вот такой небольшой стабилизатор напряжения. Здесь вот этим винтиком он регулируется. Можно любое напряжение сделать. Вот. Ну, обычно диоды от 3 до 3,4 вольта имеют свой номинальный ток. Может чуть больше, может быть чуть меньше. Также есть радиатор, тоже небольшой, пластинка для охлаждения источника питания, стабилизатора. И все-таки по току он немного стабилизирован, так как стоят резисторы. 5 ватт, 1,5 Ома. Они включены параллельно. Все-таки хотелось немного ток стабилизировать. Также, что еще важно заметить, линза без всякого рефлектора, то есть никакого зеркала там внутри нет. Светит прям светодиод напрямую. И даже, по-моему, есть вот эта штука. То есть отверстие. Да, вот эта пластмассовая вещь тут также присутствует. Светит прям через это гнездо уже как бы неким таким лучом. Плюс немножко пришлось подолбаться, чтобы сфокусировать. Потому как кристаллик сам сфокусирован по максимуму. Чтобы луч света нисколечко не рассеивался. Этим достигается максимальная длина свечения этого фонарика. Ну, первое испытание можно попробовать провести на дому из окна. Сейчас как раз ночь. В прошлый раз я его включал в квартире. Сегодня можно попробовать. Вон она, луна светит. И стоит только что построенный дом с краном.
Ну, навскидку он метрах в 500 стоит. Берем фонарик и пробуем светить. Сейчас пока, конечно, ничего не видно. Но вот он луч светит над дом. Это, не знаю, конечно, ну дом хорошо недостроенный, никому мы не помешаем. Не знаю, правда, видно что-либо, видеокамеру. На деревья, если свечу, все видно. Все-таки решил я выйти на улицу и полноценно протестировать фонарик. Взял я другую камеру с большим зумом. Ну, вернее, то вообще GoPro без зума. Здесь есть зум. Впереди видно очертания крана. Это строительный кран метрах в 300 от меня. Используя зум, пробую светить на него. Вот, освещает. Убираю луч, подношу. Довольно-таки неплохо. Без зума это выглядит вот так. Отчетливо виден луч, хотя на улице даже не так уж темно. Видно, что луч практически не рассеивается. Уходит куда-то там в небо и там и остается. Самое интересное это вот эти трубы впереди. Ну, правда, на камере не очень хорошо будет видно, потому как они тоже не совсем темные, довольно-таки подсвечены. Но все равно что-то оценить можно. Луч света. Видно, как он немножко их подсвечивает. Я вижу отчетливо, но не знаю, как камера покажет. Хотя вроде как бы тоже видно, что все подсвечивается. Чем интересны эти трубы, до них идти около 30 минут. Просто там мой гараж, поэтому я знаю. Ну, это получается примерно километра 2 до них точно есть. Причем идти быстрым шагом. Можно также на домик посветить. Света нет, видимо, этажи еще верхние не заселены. Скорее всего, никого мы не побеспокоим. Дом находится довольно-таки далеко. Гораздо более 500 метров. До него, то бишь, тоже долго идти. Светит сразу на 2 этажа кубик. Всего лишь рассеяние 6 метров, грубо говоря. Ну а так, если светить, видно, насколько маленькое рассеивание у фонариков. Даже видно как бы пиксели, части из которых он состоит. Можно в полной тьме снимать с хорошим качеством, если даже зумом сильно увеличить. Ну, в общем, как-то так. Тест, я думаю, удачен. Фонарик получился очень крутой. Луч джедая, все как надо. Так что, друзья, подписываемся на канал. Подобные видео будут периодически возникать на канале. И до новых встреч. Пока.